Всем привет! Это подкаст «Математические эксперименты». Сегодня будем экспериментировать с умножением. Нарисуем такие красивые картинки. Эта картинка – это таблица умножения 141 на 141. Это умножение на 2, это умножение на 3, на 6, это на какое-то другое число. А это, кажется, умножение на минус 2. Давайте я поясню, как получается вот эта картинка. Возьмем n точек на окружности. Здесь я взял 41 точку. Пронумеруем их 0, 1, 2, 3, 4 и так далее. И сделаем такое простое действие. 1 соединим с тройкой, двойку с шестеркой. Ну и вообще точку x соединим с точкой 3x. Тройка соединяется с девяткой, четверка с 12, 5, 15 и так далее. 12 соединяется с числом 36, 13 с числом 39, а 14 надо соединить с числом 42. Но здесь нет числа 42. Но вы, наверное, догадались. Надо брать число 1, потому что 42 живет в единичке. Мы как бы нумеруем дальше. 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46 и так далее. По кругу. Считайте, что на этом круге живут все натуральные числа. Данная картинка отличается от правой тем, что здесь не 41 число, а 141. Дальше интересно. Если картинки выше вы могли уже где-то видеть, то эти картинки, скорее всего, видите впервые. Так, попробую на пальцах рассказать, как получить эти картинки. Давайте их нарисуем, посмотрим на них. Вот большой мышь, вот чудик, вот звездочка, ушастик. Это какая-то заготовка для герба. Они получаются похожим образом, только мы соединяем не x и 3x, а две точки x и y, такие, что произведение дает 1. Ну, давайте, 3 умножить на 14 дает 42, а 42 живет в единичке. 2 умножить на 21 тоже дает 42. И так далее. Тут все отрезки соединяют такие пары x, y, что их произведение живет в точке 1. А здесь вот то же самое проделано для числа 70. Когда мы на окружности ставим 70 точек и соединяем такие пары, произведение которых живет в точке 1. Тут еще такие есть необычные усики, надо пояснить. Некоторые пары x, y состоят из одного и того же числа x, то есть xx, например, 1. 1 умножить на 1 дает 1. Здесь 40 умножить на 40 тоже дает 1. Потому что это как бы минус 1 умножить на минус 1. Дальше. Вот получили мы такие отрезки, которые соединяют пары обратных элементов. Что мы делаем дальше? Дальше просто. Мы двигаемся по окружности и берем эти отрезки по мере их появления. Сначала берем отрезок, который соединяет 2 и 21. Вот этот отрезок. Потом мы берем отрезок, который соединяет 3 и 14. Вот этот отрезок. Он тут как бы сильно уменьшен. Здесь он большой, а здесь он маленький. Потом мы подходим к числу 4. От 4 отрезок идет в 31. Вот этот отрезок. И так далее. То есть мы двигаемся по окружности, встречаемся с концом отрезка и рисуем его, начиная с того места, где мы в данный момент находимся. В результате мы получаем такую вот замкнутую кривую, замкнутую ломаную. Почему она замкнута? Здесь очень просто. Каждый отрезок мы берем два раза. Сначала в одном направлении, потом в другом. И поэтому в итоге мы окажемся в той же самой точке, с которой начали. Ну и здесь. Посмотрите. Сначала идет этот отрезок. Вот он. Потом вот этот отрезок. Вот он. Следующий отрезок от 11 к какому-то числу здесь не видно. Вот он. И так далее. А вот картинка для числа 213. Дальше я хочу показать код, который все это может сгенерировать. Вы можете его просмотреть быстро, без остановок, а потом при желании вернуться и помедитировать на отдельные кусочки кода. Вот так можно нарисовать круг. При желании у круга можно указать центр и радиус. По умолчанию это значение 0,0, 1. Точки я рисую с помощью функции listplot.
а сами пары координат с помощью функции table. А пара координат точек на окружности – это косинус и синус. По сути дела, это и есть определение функции косинус и синус. Это координаты точки на окружности. Где φ – это длина веревочки, которую мы привязали к точке вот этой вот самой правой, протянули эту веревочку вдоль окружности, остановились, когда веревочка закончилась, и посмотрели на координаты точек. Это есть координаты косинус φ и синус φ. Здесь ниже есть визуализация этой идеи с помощью parametric plot. Здесь длина веревочки регулируется ползунком. Для наглядности здесь сделано так, что радиус все время слегка увеличивается. И мы видим отдельные мотки. Но на самом деле считайте, что веревочка бесконечно тонкая и наматывается прямо на окружность. Следующий момент. Ну это тоже визуализация, как постепенно появляются точки, когда мы двигаем ползунок. При желании можно весить метки на каждую точку. Это делается с помощью функции labeled. Вот мы постепенно двигаемся вперед. Здесь сделана хитрость, вот такая вот. Если ее убрать, то получим следующую картинку. Мы будем двигаться. И на втором круге не будут появляться новые метки, а наоборот, исчезать старые. Дело в том, что точки рисуются поверх друг друга, и он не знает, какую из двух меток рисовать. Для того, чтобы этого не было, мы немножко меняем координаты точек, которые относятся ко второму кругу. И получается хорошо. Он как-то сам выбирает расположение этих меток не идеальным образом. За вычисление остатка отделения в математике отвечает функция mod. Mod mn дает остаток отделения m на n. Вот, давайте посмотрим на эти остатки. Остаток отделения 17 на 5. Он как бы ищет ближайшее число, которое делится на 5, это 15, и смотрит, сколько надо добавить к 15, чтобы получить 17. 2. Ответ 2. Когда вы хотите посмотреть, чему равен остаток отделения от произведения двух чисел, вы можете сделать такую хитрость. Вместо исходных чисел, больших, взять остатки отделения и перемножить сами остатки. Они обычно меньше, и поэтому требуют меньше вычислений. Получится тот же самый ответ. Итак, вместо самих чисел вы могли бы взять их остатки отделения на 5. Это особенно понятно, когда вы живете в модульной арифметике по модулю 1000 или 100. Дело в том, что остаток отделения на 100 – это последние две цифры десятичной записи, а на 1000 – это последние 3 цифры. Ну и все более-менее знают, что для того, чтобы узнать последние 3 цифры произведения, достаточно взять последние 3 цифры каждого из чисел и их переумножить. Вот смотрите, два больших числа. Вот мы их переумножили и взяли остаток отделения на 1000. А потом мы переумножили остатки отделения на 1000. И взяли остаток отделения произведения остатков. Вот все 4 выражения заканчиваются на 236. Давайте буквенно это запишем. Большие числа А и Б, маленькие числа АС, БС. Остаток отделения больших чисел равен остатку от произведения маленьких чисел. Вот как это можно записать. Ну, понятно. Здесь он взял конкретное значение А, Б и П. Поэтому то, что он написал true, то есть правда, это не так интересно. Это правда для конкретных 3 чисел. А верно ли это в общем случае? Такие вопросы тоже можно задавать в математике. Для этого надо использовать функцию reduce. Reduce получает в качестве первого аргумента выражение. Потом надо указать переменные, относительно которых вы хотите выполнить упрощение этого выражения. И указать область чисел, в которой вы живете. Я тут написал integers, то есть А и Б целые числа. И он в качестве ответа мне написал: и А, и Б принадлежат целым числам. Вот эта вот буквочка Z означает целые числа. Этот значок читается как принадлежат. Вертикальная палочка – это альтернатива. Можно читать таким образом. Каждое из чисел и А, и Б принадлежит целым числам. Это все, что требуется для того, чтобы выполнялось это тождество.
Ну, то есть это правда для любых целых чисел а и b. Вот альтернативный способ показать, почему достаточно брать остатки, когда ты считаешь остаток от произведения. Пусть есть два числа. У одного остаток k1, то есть это число выражается как k1 плюс что-то, что делится на 5. А у второго числа остаток k2, и оно выражается как k2 плюс что-то, что делится на 5. Тогда видно, после того, как мы раскроем скобки, что результат содержит k1 умножить на k2 плюс что-то, что делится на 5. И это нам не интересно. Нам интересно только k1 умножить на k2, когда мы хотим вычислить остаток от деления на 5 всего этого выражения. Давайте проверим, поможет ли нам тут reduce. Да, математика такие выражения тоже умеет упрощать. Наконец-то перейдем к таблице умножения. Начнем с таблицы сложения. Вот таблица сложения по модулю 5. Можно поставить здесь 19. И таблица будет побольше. Таблица сложения выглядит очень просто. На диагоналях стоят одинаковые числа. Чисел больше, чем 18 в этой таблице нет. Это понятно. Теперь таблица умножения. Умножение на 0 дает 0. Умножение на 1 повторяет все числа как есть. Видно, что таблица симметрична относительно диагонали. Давайте попробую дать определение числовому полю на примере этих двух таблиц. Таблицы сложения и таблицы умножения. Пусть у нас есть конечное множество элементов. Я буду давать определение конечному числовому полю. Пусть у нас есть какое-то конечное множество элементов. И кто-то задал для них таблицы сложения и таблицы умножения руками. И я говорю, если эти таблицы достаточно хорошие, то это множество элементов может называться числовым полем. Что это значит? Что значит достаточно хорошее? Ну, во-первых, обе таблицы должны быть симметричны относительно диагонали. Если мы отражаем относительно этой диагонали, получается та же самая таблица. Второй момент. Два элемента должны быть выделены, нолик и 1. Один мы назовем ноликом, другой элемент мы назовем единичкой. Нолик — это такой элемент, добавление которого к x дает x. Пусть он идет первый. Это значит следующее, что первая строчка в таблице сложения должна повторять сами элементы, которые мы неявно расположили сверху и слева. Второй выделенный элемент — единица. При умножении на единицу должно все повторяться. Пусть он идет вторым. Значит, во второй строчке повторяются все элементы, которые стоят неявно вверху здесь. Поскольку обе таблицы симметричны относительно диагонали, то это означает, что второй столбец повторяет целиком элементы, которые стоят здесь слева. Следующее важное свойство – это то, что умножение на 0 дает 0. Это означает, что в таблице умножения первая строчка и первый столбец целиком состоят из нулей. Вот такое необычное определение на таблицах. Таблицы должны быть симметричны относительно диагонали. Таблица умножения должна состоять из первой строчки нулей, второй строчки, повторяющей все элементы. А таблица сложения должна в первой строчке иметь повторение всех элементов. И это не все. Еще нужно, чтобы в каждой строчке встречались все элементы. И в таблице сложения, и в таблице умножения. Каждая строчка и каждый столбец содержат все элементы поля. Есть еще одно важное свойство, которое невозможно выразить, описать с помощью таблиц. Это свойство дистрибутивности. Вот оно здесь внизу написано. Если сложение и умножение таковы, что выполняется данное тождество, то вкупе с предыдущими свойствами мы получаем числовое поле. Давайте запишем таблицу сложения в цвете. Для этого используем функцию ArrayPlot. При увеличении числа p мы получаем такую картинку. Вспомним, как у нас выглядела таблица сложения. Постепенно происходило увеличение при приближении вот к этой диагонали, потом переключение на нолик и заново рост.
у нас нолик соответствует тут белому цвету, а 18, если мы живем по модулю 19, черному. Здесь снова стоят нули, единички, двойки, тройки и так далее. Можно сделать следующую хитрость. У нас же эти числа расположены на окружности. И число 18 и 0 очень близки. Хотелось бы, чтобы и цвет тоже их был близок. Для этого я использую color function и определю его следующим образом. Секундочку, давайте я сначала покажу результат. Вот, я сделал так, что 18 и 0 имеют близкие цвета, зеленые. Сделано это было следующим образом. Я написал, что color function это RGB color, который получает количество красной компоненты, зеленой и синей. В качестве решетки поставляется число от 0 до единицы, кажется. 0 соответствует минимальному значению, а 1 максимальному. Ну вот я сделал, что красного цвета это синус квадрат от π решетка, а зеленого косинус от 2π решетка в квадрате. Получил такой вот цветовой профиль. Давайте зафиксируем эту функцию и используем эту функцию для получения картинки умножения. Таблица умножения в цвете. Это число 104, 105. Давайте пошагово двигаться. Для четных чисел имеем зеленый крестик в центре. Для нечетных, ну скажем так, фиолетовый. При увеличении числа p картинка становится все тоньше и тоньше. Хорошо. Кроме таблицы сложения и умножения, есть еще одна очень интересная таблица. Таблица степеней. Давайте ее нарисуем. Вот она. Она устроена таким образом. Сверху стоят числа наши, которые соответствуют точкам на окружности. И здесь мы на окружности поставили 13 точек. А дальше проделываем следующую операцию. Вот напротив двойки, столбец. Мы каждый следующий элемент умножаем на 2. 2 × 2 – 4, 4 × 2 – 8, 8 на 2 – 16. Но 16 на окружности, где 13 точек, это 3. 3. Дальше снова умножаем на 2 – 6. И так далее. Тут для тройки. Это как бы степени тройки идут. Здесь идут степени четверки. Что мы видим? Мы видим закономерность. В последней строчке, которая у нас p-1, стоят сплошные единички. И, кстати, если мы продолжим степени, это g у нас переменная, например, там, пишем еще там, плюс 5 строчек, то мы увидим, что дальше идет повторение. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и так далее. Повторяется первая строчка. Именно поэтому я здесь обрубил на p-1. Нет смысла рисовать дальше. Давайте нарисуем таблицу степеней в цвете. Только добавим небольшую манипуляцию. И в степени g умножим на a и добавим b. Когда a равняется единице, а b равняется нулю, это прямо и в степени g. Вот что мы видим. По модулю 67 видим картинку, где есть какая-то структурка. Здесь вот видна ярко-зеленая полоса сплошная. Если мы начинаем увеличивать p, то получаем самые разные узоры. Когда число p простое, узор не такой регулярный. Единственное, что мы видим для простых p, это горизонтальную линию, где-то посерединке. Но если мы будем менять a, то иногда мы можем увидеть некоторую структуру дополнительную. Вот как здесь. Разделяющие горизонтальные линии и две вертикальные. То есть умножение на a как-то меняет палитру и позволяет нам увидеть структуру. Изменение b – это более простая штука. Она просто по циклу меняет палитру, переставляет, сдвигает палитру. А действует сложнее.
Именно А позволяет нам увидеть скрытую структуру. Давайте посмотрим на нашу таблицу степеней опять в числах. Что это за линия такая посерединке для простых чисел? Вот она. Здесь стоят числа 1 и 18. Хорошо. Давайте определим функцию mod2, которая вместо 18 будет возвращать минус 1. Потому что 18 соответствует просто движению в другом направлении на один сегмент. Давайте посчитаем остатки mod2. Это, опять же, остатки деления на 19. Просто вместо больших остатков мы видим остатки со знаком минус. Mod2 как бы выбирает остаток с минимальным значением модуля, со знаком плюс или минус. Давайте нарисуем таблицу степеней, используя mod2. И вот здесь мы видим единички и минус единички, а здесь единички. Таким образом, мы обнаружили такие два факта. P минус первая строчка в таблице степеней состоит из единичек. Это называется малой теоремой Ферма. А P минус 1 пополам строчка таблицы степеней состоит из единичек и минус единичек. Мы вернемся еще к этим утверждениям и, возможно, даже докажем их. Использование функции mod2 позволяет нам увидеть простую, очевидную, в принципе, закономерность. Если мы отбросим знаки минуса в этой табличке, то увидим, что нижняя часть таблицы повторяет верхнюю. Ну и действительно, вот 3, 9, 8, 5. Здесь минус 3, минус 9, минус 8, минус 5. Это напротив тех чисел, которые дают в серединке минус единицу. А те, которые в серединке дают единичку, уже и так было повторение без отбрасывания минус единицы. Последовательность 4, минус 3, 7, 9 повторяется последовательностью, которая идет после строчки p минус 1 пополам. 4, минус 3, 7, 9. К изучению таблицы степеней мы еще вернемся. А сейчас давайте перейдем к другой визуализации умножения. Есть такой ролик на YouTube. Таблицы умножения, Мандельброт и сердце математики. Всем рекомендую посмотреть его. Там, собственно говоря, и показана эта визуализация. Давайте ее повторим. Давайте для начала визуализируем добавление тройки. Пусть у нас есть число n. Оно отображается в эту точку. Возьмем m равно n плюс k. Оно отображается в эту точку. Кстати говоря, здесь мод можно было не писать, потому что у нас косинус и синус сами делают операцию мод. Неявно. Дальше мы выдаем отрезок P1, P2. P1 это точка, P2 это точка. И мы выполняем эту операцию вычисления отрезка P1, P2 для самых разных значений n. Вот что получается. Вот точка n. Мы к ней добавили 3 и получили точку m. Повторим эту операцию, только будем манипулировать переменной k. Увеличиваем k. Получаем такие картинки. P тоже можно увеличивать. И вот что получается. Двигаемся дальше. Дальше умножение. Заменили сложение на умножение. Рисуем. Вот умножение на 3. По модулю 17. Помещаем внутрь функции manipulate. Здесь сделано так, что k может быть дробным и шагает шагом не 1, а 0,1. Давайте посмотрим, что получается. Увеличиваем. Постепенно увеличиваем k. Видим зарождение кардиоида. Получили кардиоиду. Двигаемся дальше. Прошли через нефроиду. Вот кривая с 3 лепестками.
Можно запустить Animate и получить анимацию этого процесса. Правда, слишком быстро все происходит. Вы можете сами поиграться с этими картинками. Смотрите на ссылки в описании. Давайте выберем тройку. И постепенно будем увеличивать p, начиная с числа 10. Постепенно появляются нефроиды. А здесь то же самое, но с метками. На YouTube есть видео, где показана анимация постепенного увеличения числа k. Очень красиво, всем рекомендую. Ссылка есть в описании. Ну а на сегодня пока. В следующем видео мы узнаем с вами, как рисовать эти картинки. Также узнаем, что такое обратный элемент. И докажем, что если p простое, то для любого числа n есть обратный элемент. Также мы познакомимся с символом Лежандра и узнаем, как его вычислять. Всем пока!